Всем привет! Значит, я сейчас думал, на улице не жарко, но вспотел, что капец. Все почему? Потому что разбирал вот ручку. Я как-то уже давно, в начале только рассказывал о том, как в салоне все скрипит. Я говорил, что во время движения ручки в принципе не досаждают. Ну вот пришло время, когда начали досаждать. То есть, во-первых, у меня здесь пассажир сидел, и когда он держится, скрип есть. Но даже если без пассажира, по плохой дороге вот эта вот ручка начинает капец как скрипеть. В общем, разборка ее еще тот квест. То есть прикреплено все, конечно, очень все жестко. То есть вот так вот на клипсах, на всяких там заглушках нужно аккуратненько каким-нибудь. Ну, я вот использовал деревянную линейку. Она поломалась, как бы, но просто металл нельзя, потому что оставить зазубрины на пластике. В общем, сейчас проклею вот эту вот часть. Я почитал, вроде скрипы основные издают вот эти вот направляющие. То есть вот здесь вот. Но в принципе, если посмотреть на вот эту вот часть, то можно увидеть, что здесь пластик стертый. Скорее всего, так оно и есть. Ну и, так сказать, насколько смогу, зашумлю по бокам антискрипом. Я там смотрел, некоторые товарищи просто пропрыскивают вот этот вот стык какой-то смазкой, но вроде как решение очень-очень временное. Так, ну ладно, сейчас заделаю это все дело и потом, так сказать, включусь. Обтянул части, которые потенциально скрипят. Это вот эти вот направляющие. С этой стороны это вот, как говорится, папа, да. С этой стороны я, соответственно, круг не обтягивал. Ну и наоборот. Вот здесь штырек, вот здесь разъем для него. И вот этот вот основной, вот здесь вот скрипа было больше всего. Ну и плюс по окантовочке тоже проклеил антискрипом. Конечно, то еще занятие. Как бы я знаю, там на Drive 2 там ребята еще затягивают в кожу. Возможно, как решение. В общем, сейчас вставляю, получается, все это дело. И надеюсь, не будет скрипеть. Ну, вставлять тут, соответственно, вот направляющие. Аккуратненько вот эти все защелочки. И вот эту вот часть заводим вот сюда. Так, ну все, установил. Значит, просто тут на защелочках крепко сжать. Теперь, значит, да, но я тут пытаюсь сжать, еле-еле какой-то звук, то есть, можно сказать, звука нет. Для сравнения, вот это вот не делано еще, это задняя. И вот это вот. Так, ну, на той двери проблему я решил. Я не знаю, сейчас я, наверное, все делать не буду. Тем более задние. Я сейчас сказал, почему занялся. Потому что та ручка меня начала раздражать на плохой дороге. То есть там даже держаться никому не надо было. Она, так сказать, сама скрипела. Здесь пальцем. Я пальцем дотрагиваюсь. Но это, кстати, просто на дороге, если за нее не держаться, она не скрипит. То есть, ну, вроде как, да, вроде как проблема решается. Единственное, непонятно, помогает ли вот этот вот слой, или можно просто направляющие
затянуть, так сказать, в антискрип, это непонятно. Ну ладно. То есть вот такой вот Жигуль. То есть, ну как же, вроде машина как бы дорогая, но блин, вот эти вот, конечно, скрипы. То есть, и когда ездишь по хорошей дороге, вроде все четенько, все нормально. Когда выезжаешь на плохую дорогу, а я сегодня, кстати, на минуточку был на Меловых горах, вот этот вот мусор, это с Меловых гор. Но это фигня. Самое прикольное, когда вот я начал педалями, они так скрипят об подошву кроссовок, это просто жесть. То есть ехать невозможно было. Надо все это дело будет подобраться. Так, ну все, спасибо. Все остальные ручки я не буду показывать уже, ну потому что процесс понятен. Единственное, на что нужно обратить внимание, что, во-первых, это, конечно, гемор еще тот. Во-вторых, вот эту вот хрень как-то изначально нужно чем-то поддеть. Вот эту вот часть. И я поддевал отверткой. Вот здесь вот видите, такие небольшие зазубринки, они чуть-чуть остались, как бы. То есть надо какие-нибудь пластиковые, конечно, съемники. А дальше я вот просто линейкой, я уже рассказывал, типа подделывал. Нету пластиковых съемников. Ну, в общем, гемор еще тот. Ну, в принципе, как бы проблема решилась. Теперь точно все. Всем удачи, всем пока.